не обредися во мне неправда, якуда не возглаголит уста мои дел человеческих, за словеса у стен твоих, а сохраних пути жестоки. Соверши стопы мои во стезях твоих, да не подвижутся стопы мои, а с воззвах, яко услышал меси, Боже, преклони ухо твое мне и услыши глаголы мои. Удиви милости твоя, спасай и уповающие на тебя от противящихся десницы твоей. Сохрани мя, Господи, яко зеницу ока в крови крылу твоей, покрыши мя от лица нечестивых и страшных мя. Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Благослови, душа моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благословен есть и Господи. Паки, паки, миром Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Господи, помилуй. Пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию. Спаси мне, Сыне Божий, во святой девице поющие Ти. Наше Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, с обезначальным Твоим Отцем и Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. И тайно образующий, животворящий Троице, Тресвятой и Беспрепевающий, всякое ныне житие свое, подлужим в обучении, и подозрявших по Тебе матерским и невидимым даром самочениями. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Отвечу дьяконство Ваше, да помни, Господи, в глазах все своим сердцем, и Господи, и во веки веков. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Днем всего совершенно, свято, мирно и безгрешно у Господа просим. Подай, мой Господь. И страдавший по небесной, и воскресшего пред ним по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего одесную Отца. Тебе же владычество достояние Твое. Не славайте Деспота. Як однешний человек, и же жив будет и не согрешит. Тебе един, кроме греха, правда Твоя, правда во веки, и Слово Твое истина. Яко Ты есть и воскресение, живот, и покой усопших, храм Твои, всех от века почивших, прав Отец, Отец, братья и сестер наши, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем с обезначальным Твоим Отцем, и пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.